Всем привет! В сегодняшнем видео мы будем менять промежуточный подшипник первичного вала. Чтобы его поменять, нужно снять колесо и вот эту вот защиту. Держится она на 4 болтах там, или 5-6 болтов. Сейчас сниму, а потом надо будет снимать крышку коробки. Ну все, снял защиту. Решетка, головка на 13. И откручиваем теперь болты. Полезла. Так, все откручено. Теперь надо откручивать трос сцепления. Так, что там на 17, наверное. Ну все, вот открутил я трос сцепления. Прям с креплением. Здесь он легко одевается, снимается он на место. Раз, поставить. Так, это оп, снял. А иначе крышку не снять. Опа. Здесь все болты уже открутил. Сейчас буду снимать крышку. О, здесь вот подлазить трудно. Пришлось откручивать. Вот это тоже болт. Подушки, коробки. Так, здесь все болты открутил. Теперь надо снимать крышку. Ну вот, я снял крышку. Вот она крышка. Пришлось, конечно, повозиться. Пришлось открутить шпильку. Вот здесь вот была шпилька. Открутил. Также надо вот эту открутить, чтобы снять. И пришлось монтажкой немножко двинуть этот рычаг, чтобы коробка двинулась и снялась крышка, потому что вот это крепление не позволяло сняться. Все, теперь надо откручивать эти вот болты, шестеренки, снимать. И там за ними стоят подшипники. Ну вот, я открутил гайки. Они были завальцованы. Вот здесь вот паз их развальцевал. Взял пневмогайковерт, головку на 32. Резьба тут правая, обычная, налево вот откручивается. Открутил обе гайки. Сейчас надо снимать шестеренки. И дальше вон там есть 3 болта плюсовых. Их надо будет откручивать. Ну все, я снял шестеренки. Так, первым делом вот здесь вот болт закручивается, он вот отсюда сбоку. Снял первым делом вилку с этой шестеренкой. Здесь вот крепится, вот есть места, пружинки, такие вот проставочки, шарики. В общем, их надо аккуратно снимать, вот это все дело. А то могут потеряться, они разлетаются в разные стороны. Затем вот это все это остается на месте. Вот эту шестеренку аккуратно отвертками снимать, так она с рукой не снимается. А дальше она снимается, потом это все по очереди тоже снимается, можно рукой, прям спокойно все вылазит. Это от руки шестеренка вылазит тоже спокойно. Вот, кстати, часть от подшипника. Сейчас покажу, что там стало с подшипником. Вот он, собственно, и подшипник. Сейчас снимать надо вот эту пластину на плюсовых болтиках. Надо открутить уже до конца, снять
снимать подшипник. Думаю, делов тут, чтобы снять подшипник, нормально так будет. Итак, чтобы снять этот подшипник, нужно под вот этот стопор аккуратно поддеть отверточку и так вот выдавливать его, снимать потихоньку. Вот он по чуть-чуть снимается таким вот образом. Итак, внешняя обойма снялась, внутренняя тоже немножко привылезла сюда, и это хороший плюс. Вот, поставил съемник, уже все, и сейчас аккуратненько внутреннюю обойму съемником сниму я. Чтоб не мучиться лишний раз, все подлезло, все четко. Вот она потихоньку идет, все. Вуаля. Вот она внутренняя обойма, все снялось. Вот он, новый подшипник. Он, конечно, без прорези. Но думаю, тоже нормально. Взял такую головку, нашел. Ударную, удлиненную, на 24. Сюда она четко залазит. Сейчас молоточком аккуратненько подобью. Загоню подшипник. Так. Ну все, вот он, новый подшипник на месте. Все четко. Все, теперь ставим пластину на место. Так вот ставится и крепится болтиками. Так, теперь будем собирать вот это все. Так. Так. Это вставляется сюда. Первый идет пружинки. Ставится сюда пружинка. Вот эта хернушка. И шарик. Вот так вот это все вставляется. Ёб твою мать! Сука, блин. Так, ставим все это вот так вот, прям с вилкой. Аккуратно тут одеваем. Вот так вот. Раз. Раз. Все, теперь надо подбивать молотком.
Хрен знает, если сейчас надо будет болтом ловить. Так. Ну да, вот он все четко по месту. Все, вот оно село. Сидит. Все там тоже сидит. Закручиваем контрболт этот. Есть, готово. Все, теперь надо вот эти основные болты закручивать. Ставится шайба. Закручивается этот болт. Так. Сначала трещоткой притяну. Так, все. Потом дотянул гайковертом. Есть. Так, ну все, пришло время затягивать. Ну вот, все здесь закрутил. Гайки застопорил. Теперь нужно ставить крышку. Я сейчас герметиком обмажу. Ну все, вот, обмазал крышку герметиком. Все, теперь на место буду одевать крышку. Сейчас одену, закручу. Потом посмотрим, заведем, что получится. В общем, вот, все на месте. Залил масло в коробку. Все сейчас по уровню. Ну так, приблизительно все нормально. Сейчас поставим аккум, заведем, посмотрим, как будет работать теперь коробка. Ну вот и все. Тачку завели. Нет никакого шума. Все работает, все нормально. Вот, все сделали. Звук не изменяется. Сцепление нажимаешь. О, вообще как работало, так и работает. Все четко. На этом все. Всем пока.